Что будет, если кошки станут таксистами? Если ваш таксист начинает мурлыкать, вас ждет увлекательная поездка. Представьте, коты за рулем, усы подрагивают, лапки на педалях. Нужно подвезти? Запрыгивайте в Мерседес. Они бы выбрали живописный маршрут для дополнительных солнечных ванн. И забудьте про GPS. Тут все дело в кошачьей мяте. Московские пробки – не проблема. Эти пушистые шоферы будут дремать на каждом светофоре. Ну что, как вам такая идея? Вы когда-нибудь представляли себе такую мурчательную возможность?